европейцев, все компании, которые у нас работали. Надо сделать нашу, российскую. Много компаний, которые занимаются multi-level маркетингом, и постоянно идут споры, не только у нас, но и за рубежом, о том, насколько это морально, является ли это пирамидой. Ну, из названия это уже очевидно, носит элементы пирамиды. Но насколько это законно? Не получится ли, что заработают только ребята, которые это основали, а у всех остальных жесткая беда овец, с которых состригут шерсть? Вот это для меня была задача номер один – показать и доказать, что это действительно есть, это работает, это имеет право на существование. Я в Санкт-Петербурге офис, там я создал целый юридический отдел. Когда мне пришла задумка создать это предприятие, я собрал юристов, я провел очень серьезные исследования по тому, что было в нашей стране сделано за всю историю. И поставил задачу перед юридическим отделом – создать такое дело, которое будет каждая буква соответствовать законодательству, чтобы какая-то мелочь не испортила большое светлое дело. Понимаю, но давайте посмотрим вот в мире. Вы же 16 лет изнутри видели систему. Есть примеры успешных компаний, которые много лет работают и действительно дают возможность людям зарабатывать? Конечно, есть. Дело в том, что все компании, в которых я был, они все по сей день работают и процветают. По сей день все работают. Я никогда не был ни в одной финансовой пирамиде. Для меня вот эти матрицы, вот эти хайпы современные, это просто восклицательный знак. Это... Главный вопрос, чем роман отличается от Мавроди? Чем роман? Хороший вопрос. Дело в том, что там была создана конкретно классическая пирамида финансовая, где было перераспределение денег из одних карманов в другие. По MLM-индустрии всегда идет либо услуга, либо какой-то продукт. Это коренное отличие. И когда человек получает конкретный продукт, он свои деньги может всегда вернуть или воспользоваться услугой. Вот в этом и есть разница от пирамиды. Это должно быть соотношение деньги и товар. Конечно. Деньги и услуга.